Бегите, глупцы! Бегите! Сейчас меня накроет. Потому что там вон что идет. Ну, я уже бежать не буду. Я буду идти с цветочками, польемся заодно. Немножечко не успели. Не знаю, что там бежать. Черт, не успеют. Ливень, вон, стена идет. Ну, главное, чтобы не град. Ой. А так норм. Чего ты встала-то? Бегите! Ты думаешь, он закончится? Он только начинается. Ага. Ой, завывает как. Ой, а у меня же там сушатся пледики сушатся на веранде. Наверное, их сдуло. Сдуло, нет? Что-то еще висит. Блин, сейчас намокнут снова сушить. Маша не может бежать. Я вся мокрая сзади. Ладно. Прекрасная прогулка под дождем. Там, надеюсь, опять в динамик в дождь не попал. АСМРчик такой. Красота же. Прям поливает, заливает. Чувствуешь себя жабонькой. Радуешься погоде. Прекрасный. Вдохновляющий. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, теперь мне в лицо дождь. Неприятно. Потекло. Это дождь переключил, это не я. Когда увидел себя в случайно включенную фронталку. Блин. Классно. Да уж, веселье. Это я вытащила Машу с Росей сходить за... выкопать колокольчики. И желтенькие ромашки там, с желтенькими лепестками, очень классные. Они однолетние, но сеются. И скоро у меня будет, знаешь, весь сад в этих желтых ромашках. Ха-ха-ха. Ладно. Да, фронталочка так себе. Дождик умеет показать выгодный момент. Ой, лучик гуляет. Лучик, страшно? Вышел посмотреть на дождь. По-моему, единственное, что месяц сухой, это трусы. А елка под крышей сидит. Ей сейчас нормально, она решила не сидеть под дождем. Ей ночного душа хватило. Так, надо пледики проверить. Ай-яй-яй. Как это? Это мы потом посадим. Фу, мокро. Сейчас пледики. Морожки там хорошо, морожка на клап, все, пипец пледиком. Ну, в смысле, сушить по новой. Они же были почти сухие. Ай, пойдем. Морожка, привет. Я иду к тебе. Она на меня зевает. А где я буду их сушить? Надо здесь сушить. Дождь кончится, повесить. Фух. Морошенька, это я пришла. Мокрая, с меня капает. Да. А, я накапала на кошку дождем. Скажи, что ты пришла? Я и так одежду сушу здесь, в комнате. Вешать не на что. Блин. Хорошо, хорошо. Пойду сушить штаны.